Всем добрый день, с вами Роман, канал Red Decoration. Ребята, сделал вот такой вот камин. К сожалению, все не получилось у меня снимать, но и не всегда есть такая возможность. Но я постарался более-менее снять последовательность работы, и тем более такие видео похожие у меня есть. И обязательно оставлю аннотации в конце, чтобы вы смогли посмотреть полностью, как сделать такой камин. Ну а сейчас давайте посмотрим, как я делал вот этот вот камин. Первым делом я камин вначале подкрасил в коричневый цвет. Такой цвет присутствует в плитке, которая уложена в каминном зале. Вот такой вот коричневый оттенок. И после высыхания, для того, чтобы сделать объем, напоминало какой-то камень, в технике, как делает травертин, я поднял объем шпаклевкой с добавлением песка. Сделал вот такой вот рисуночек. И после высыхания, естественно, загладил, чтобы плоскость была гладкой. Сейчас вот здесь вот сниму малярную ленту для того, чтобы шпаклевочка, которая там доходит до края, неизвестно, как она потом будет сниматься. Вот здесь вот надо будет почистить аккуратненько шпательком и малярную ленту заклеить на полмиллиметра чуть-чуть дальше, чтобы венецианочка красиво здесь все забила. И осталось только покрыть камин венецианской штукатуркой. Раскрашиваем, как вам будет удобно, как вы это видите. И чем вам будет удобно наносить. Здесь видите, первый слой такой коричневый полностью не закрашивается. Он создаст только такую немножечко, как в углублениях, такие получатся коричневенькие. Вот такое видео у меня есть. Я обязательно дам в аннотациях ссылочку на него. Мне осталось покрыть только воском, и камин будет сделан. Можно наносить валиком, можно наносить губкой, можно наносить кисточкой. В данном случае наношу кисточкой только потому, что расход воска здесь небольшой и надо хорошо забить все углубления. Поверхность не будет полностью глянцевой, понятно, потому как здесь есть углубление, виден цвет первого цвета, первого слоя темно-коричневый. И блеск и глянец появляется у нас только на верхушечках. И через 10 минут еще раз отполирую. Сейчас просто лишний воск снимаю. Вот такая получается структура красивенькая. Видны все слои. И коричневый, и другие цвета. Здесь и бежевый, и светло-коричневый. И такой, как кремовый или телесный цвет. На этот раз получился вот такой вот интересный камин. Если видео вам понравилось, поставьте палец вверх. Если вам что-то непонятно, пожалуйста, спрашивайте, я всегда отвечу. Всем вам удачи и добра!